девушку, которую она страстно любит, знает наизусть, и, боже ты, да? Ирину Алукер, пожалуйста. Вот у нас сцена, да, пожалуйста, вот сцена. Все, здравствуйте. Моим стихам, написанным так рано, что и не знала я, что я поэт, сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти в святилище, где сон и фимиам. Моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет. Моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед. Дальше я хотела бы прочитать посвящение Блоку. И Блок это не 4, а 5 букв, там еще твердый знак в конце. Имя твое – птица в руке. Имя твое – льдинка на языке. Одно единственное движение губ. Имя твое – 5 букв. Камень, мячик, пойманный на лету, серебряный бубенец во рту, мячик, брошенный в тихий пруд, всхлипнет так, как тебя зовут, в легком щелканье ночных копыт. Громкое имя твое гремит и назовет нам его в висок звонко щелкающий курок. Имя твое, ах, нельзя, имя твое поцелуй в глаза, в нежную стужу недвижных век. Имя твое поцелуй в снег ключевой, ледяной, голубой глоток. С именем твоим сон глубок.